Генерал дал храпака в кабинете Сталина. Что с ним стало? Конец 1941 года. Фронт и тыл работали на износ, неделями без сна, на пределе сил. Во время одного из совещаний генерал Голованов не выдержал и уснул, сидя перед Сталиным. В зале наступила гробовая тишина. Никто не знал, как отреагирует вождь. Голованова усадили на стул. Он пытался подняться, но сил не было. Тогда Сталин подошел к сейфу, достал водку «Столичная» и подал генералу, а потом спокойно сказал: «Нужно пересмотреть график службы и отдыха командиров».